Собирать, анализировать, интерпретировать информацию, необходимую для принятия важных решений в жизни страны. В их руках не просто сухие факты, история общества, его успехи и проблемы. 10 июня 2023 года в Абхазии был утвержден День статиста. С утра специалисты профильного ведомства принимают поздравления. Трое из них, Валентина Бавина, Инга Ахва и София Дбар, удостоились почетного звания «Заслуженный работник статистики Республики Абхазия». Я проработала 37 лет в статистике. После окончания института в 1988 году я закончила Московский экономико-статистический институт и по распределению попала в Гудаутский районный отдел госстатистики. Работаю там по сей день. Это уже 37 лет. Работаю с 1972 года. И пришла туда работать, окончила бухгалтерскую школу. И пришла работать. И вот по сегодняшний день я работаю. Работа, конечно, трудная работа, но очень интересная. Государственный комитет по статистике – это важная структура, которая имеет большую историю, более чем 103 года. Узнать о том, кто стоял у истоков создания ведомства, сложно, ведь архив грузинские оккупанты сожгли. Однако все же это удалось. Согласно некоторым источникам, Центральное статистическое управление Абхазии было создано в июне 1922 года. Такую дату утвердили в советские годы. Историки упоминают в своих статьях о 1918-19 1921 годах. Кто же был автором этого проекта, оставалось долгое время неоткрытым. В итоге, после того, как Станислав Лакоба озвучил свой труд «Разгром АБНО», там мы нашли ниточку. Оказывается, первым председателем АБНО был Фальборг, ученый такой, математик, статистик, немец по происхождению, дворянин Фальборг. Он и оказался основоположником этого положения. Из истории создания и разгрома АБНО известно, что Фальборг был по специальности математиком и выдающимся специалистом в области статистики. Он жил в Абхазии с 1918 по 1929 годы. После Октябрьской революции 1917 года переехал в Абхазию, где продолжил трудиться. С его легкой руки в Абхазии в 1921-1922 годах уже были заложены основы развития статистики. Это в республике, где фактически специалистов не было в этой области. Более того, даже более или менее грамотных специалистов тоже было очень мало. Создал он эту статистику, более того, потом он оказался приближенным Нестора Лакоба. Это наподобие госплана советского, «Экосос» называлось. То есть они анализировали всю статистику, которую собирали. По словам Камы Гоги, в первом положении статистики действуют присущие для того периода методы организации и управления: централизация, концентрация, ответственность на местах, контроль за исполнением. Вместе с тем в деятельности, возлагаемой на ЦСУ по изданию ежегодников, монографий, периодических изданий по организации статистической библиотеки, музея, архива, прослеживается и научная направленность. Современная структура и тематика статистики претерпели значительные изменения, связанные с современными требованиями. Некоторые пункты этого положения по сей день сохранили актуальность. Но хочу отметить, что в 20-х годах статистики Абхазии рассчитывали ВВП. Были очень интересные разделы, которые представляли своего рода ведомственную статистику. Наркомзем был, нарком образования, просвещения, нарком здрав и так далее. Очень интересное такое звучание было: нравственная статистика, моральная статистика называлась. Это по содержанию оно близко статистике правонарушений. Пришел поздравить сотрудников ведомства доцент, заведующий кафедрой экономической теории АГУ, заслуженный работник Высшей школы Абхазии Александр Страничкин. Так получилось, что после войны, когда создавалось Министерство экономики, я работал в нем, министром тогда был Давро Андреевич Барганши, и на первом этапе органы статистики входили в состав Министерства экономики. И, естественно, первые шаги, которые были сделаны в статистике, они были сделаны в этих рамках. Затем, уже работая в правительстве вице-премьером, я курировал статистику, и в бытность этого мы
естественно, органы статистики провели очень большую работу. Это, в первую очередь, подсчет ВВП, валового внутреннего продукта. И второй момент – это перепись населения. Потому что это две большие работы, которые были очень важны, и они сегодня имеют большое значение. Вот уже 10 лет Государственный комитет по статистике возглавляет Кама Гогия, которая вместе с Александром Страничкиным и другими коллегами в послевоенные годы возрождали ведомство. Ведь нужно было начинать работать практически с нуля, и многие из тех, кто был у истоков этого сложного пути, по сей день служат профессии. Например, Зураб Аджинджал. Он пришел в управление государственной статистики в 1993 году. Сегодня возглавляет отдел информационного обеспечения, который занимается цифровой трансформацией Комитета госстатистики. Внедряем самые последние технологии, которые есть. Именно они просто и могут быть использованы при обработке статистических данных, если мы имеем целью получить актуальные, достоверные данные. Это постоянная работа, постоянное совершенствование этой методологии, методики и работы в том числе. Есть много мифов в этом пути. Сейчас успешно продают всякие истории про искусственный интеллект, но могу с уверенностью сказать, что все паттерны искусственного интеллекта, они-то были разработаны в далеких 70-х, 80-х годах, то есть математическая основа. Сейчас просто появились вычислительные мощности, которые позволяют их реализовать. И мы, конечно же, их успешно реализуем. В коллективе комитета по государственной статистике более 40 человек. Среди них и Омар Арута, репатриант из Турции, специалист в области вычислительной техники. Омар долгие годы работал в Академии королевы Рани в Иордании в сфере мониторинга и исследования проектов. В Абхазию приезжал, но не часто. В один из таких визитов по счастливой случайности нашел работу и остался, ведь мечтой его отца всю жизнь было вернуться на историческую родину. Пришел сюда насчет обновить паспорт, абхазский паспорт. И здесь, когда увидел организацию статистики, я думал, что мои навыки, мои умения уже нужны в родину, чтобы передать, что у меня есть на свою родину. И это был в августе в прошлом году. Значит, еще 2 месяца, год буду здесь. Почти за год работы в ведомстве Омар издал сборник об основных социально-экономических показателях развития Республики Абхазия. По словам руководителя ведомства Камы Гогия, существует и нехватка кадров в области IT-технологий. Но, несмотря на это, здесь всегда идут в ногу со временем. Гугуца Вардания, Ахра Амичба, Абхазское телевидение.